Подружку себе нашел. Детская движуха, разглядели муху. Очень интересно. Муха, муха, вот она муха. О, вот она! Опять муха. Вот! Вот она! Скажи доброе утро всем. Миша. Утро. Пойдем нам туда. Да, У нас машина далеко стоит. далеко, далеко. Я иду в тапках. Потому что, представляете, я натерла все ноги. Мне даже в тапочках больно ходить. А у Миши все ништяк. Ой, почему камушки? Это